Ну да. Да ничего, нормально. Не берет, прекрасно. Не врет? Ну они завтра вернутся, то есть сегодня они еще могут за рубежом быть. Не, ну он же мобильный должен взять. Ну, хорошо вечером позвоним. Давай уваливай уже, у меня кончатся хвилинки сейчас. Сейчас на взлет пойдет, блин, я неудачно встал, я порысокаю. А, может и удачно.